Доброй ночи, события дня на БТБ. Красный крест получил предварительные данные от российской стороны о гуманитарном конвое для Украины, однако в организациях ожидают более детальной информации о его содержании. Об этом сообщил пресс-секретарь Международного комитета Красного Креста в Украине Андрей Лерш. По его словам, для проведения операции такого масштаба необходимо много деталей. Когда эта информация может быть предоставлена, он не стал прогнозировать. Также пока неизвестно, когда российский конвой достигнет украинской границы. Напомню, сегодня ранее представители Красного Креста в Украине обвинили Кремль в нарушении договоренности, так как не получили от Москвы списка того, что находится в КАМАЗах. К украинской границе из Подмосковья выехало 280 машин. Они должны доставить 2000 тонн гуманитарной помощи. Об этом сообщает российские информагентства. По предварительным данным, это продовольствие, медикаменты и питьевая вода. В Совете национальной безопасности Украины сообщает, что перемещение груза полностью будет координировать Международный комитет Красного Креста. Прибудет помощь на пункт пропуска в Харьковской области, а оттуда отправится в Луганск под контролем украинских силовиков. Кроме того, спикер СНБО Андрей Лысенко уточнил, что никаких переговоров между украинской и российской стороной не ведется. Все координирует миссия Красного Креста. Господин Путин сообщил господину Борозу о том, что они выделили груз и направляют колонну в сторону Украины. Однако Красный Крест об этом ничего не знал и ничего не было согласовано. И с украинской стороны тем более ничего не было согласовано. Однако мы не отказываемся от гуманитарной помощи России, которая является донором Международного комитета Красного Креста. Гуманитарная помощь из России на украинской границе будет перегружена и без сопровождения российской стороны доставлена на место назначения. Об этом сообщил заместитель главы администрации президента Украины Валерий Чалы. Гуманитарка должна пройти обычную процедуру доставки груза на границу в транзитной зоне, таможенное оформление. Далее помощь перегружает на арендованное организации транспортное средство. Отвечает за все это Красный Крест. Красный крест ответственен за это. Именно Красный крест. Он и полностью координирует и доставляет эту гуманитарную помощь. Насколько я знаю, их позиция такова. Вся помощь будет перегружена на те грузовики, которые Красный крест арендует в Украине, будет применять здесь. И таким образом мы не допустим любого сопровождения, будь то МЧС России или военное сопровождение. Это однозначно. Чи якісь то супроводження сопровождения, это однозначно. За последние сутки силами антитеррористической операции батальона ВАЗОВ Днепр, Донбасс и Шахтерск были освобождены четыре населенных пункта – Первомайск, Камышеваха, Калинова, Углегорск. В свою очередь боевики продолжают обстреливать позиции украинских военных, изградов и артиллерийских минометов в районе Донецка, Луганска, Горловки и Иловайска. Ночью под обстрел попали силы АТО в районе Успенки, Авдеевки, Ильинки, Семеновского, Степановки и около Саур-Могилы. В Старобешевском районе Донецкой области был обстрелян транспорт украинских военнослужащих есть погибшие. Несмотря на атаки террористов, силы АТО продолжают подготовку к дальнейшим наступательным действиям одновременно по нескольким направлениям. Под их контролем уже находится участок трассы, соединяющий Горловку с районом Ясиноватая, Донецк. Таким образом, группировка террористов возле Горловки отрезана от так называемой ДНР. Силами батальонов специального назначения Азов, Днепр, Днепр, Днепр Донбасс и Шахтерска освобождены три населенных пункта. Это Первомайск, Камышеваха и Калинова. На освобожденной территории обнаружена и обезврежена группа спецназа Вооруженных сил Российской Федерации и около 30 террористов. Кроме этого, подразделения Вооруженных сил Украины сегодня освободили город Углидар. Там, на центральном здании, подняли государственный флаг Украины. Президент Украины Петр Порошенко подписал закон об усилении защиты прав детей в период мобилизации, об этом сообщает пресс-служба главы государства. Отныне призыву не подлежат военнообязанные мужчины и женщины, на иждивении которых находятся трое более детей в возрасте до 18 лет. Не будут призваны родители, которые самостоятельно воспитывают несовершеннолетних, а также те, у кого есть дети-инвалиды первой или второй группы до 23 лет. Такие граждане могут быть призваны на военную службу в случае их согласия и только по месту жительства. Женщины, имеющие на иждивении детей до 18 лет, подлежат увольнению с военной службы, если они не выразили желание ее продолжать. Переход на пропорциональную систему парламентских выборов и введение санкций против России – два самых ожидаемых решения в сегодняшней работе Верховной Рады. Первый вопрос. Депутаты провалились треском. Ограничения для страны-агрессора с большими усилиями поддержали лишь в первом чтении. Детали от наших парламентских корреспондентов. Шесть законопроектов, направленных на изменение избирательного законодательства. Однако они депутатам не понравились. Ведь ни один документ парламентарии не включили в повестку дня. Найти компромисс Александр Турчинов предлагает за закрытой дверью у себя в кабинете. Час переговоров, казалось бы, обнадеживает. Первый законопроект. Первый законопроект, я еще раз акцентирую ваше внимание, это пропорциональная система, фактически с открытыми списками или частично открытыми, скажем так. И второй проект закона, в этом законе речь идет о сокращении сроков проведения выборов в Верховную Раду. В нем говорится о технологических вопросах, которые обеспечат прозрачную систему проведения выборов на базе, еще раз подчеркиваю, действующей избирательной системы, то есть смешанной. Проведение на базе, я еще раз подкреслю, чинной выборчей системы, то есть смешанной. Но голосование доказывает обратное. Единства среди фракций нет. Два согласованных документа депутаты проваливают. Политологи не удивлены. На самом деле главными противниками – мажоритарщики, которые хотят сохранить мажоритарную систему. Партиям также открыть списки не слишком выгодно, потому что таким образом лидеры партий потеряют контроль над теми, кто будет в этих списках. Независимо от того, кто при власти, невыгодны открытые списки. Вообще пропорциональная система. Батьковщина будет голосовать за пропорциональные списки. Удар, так как он в команде, скажем, уже в системе, которую мы определяем как пропрезидентская. Большинство или какая-то часть депутатов, они будут голосовать за смешанную систему. Все представители мажоритарщиков, ясно, что они не будут голосовать за пропорциональную. Следующий немаловажный законопроект о введении санкций против России. Документ предполагает блокирование активов как юридических, так и физических лиц, запрет трансляции пропагандистских СМИ и другие ограничения. В целом их 29 видов. Мы осознаем, что введение санкций будет иметь последствия и для украинской экономики. Но это та цена, которая ничто по сравнению с жертвами украинских солдат украинского населения, которые расстреливают террористы, поддерживаемые Российской Федерацией. Принятие этого закона это ответ на вопрос: это украинский парламент или это парламент другого государства. Это вопрос национального достоинства. С горем пополам депутаты такие поддерживают законопроект, но только в первом чтении. Тем временем завидным результатом голосуют за ряд документов, направленных на расширение прав силовиков. В частности, лиц подозреваемых в терроризме разрешают задерживать на месяц. Прокурорам дают право выполнять функции следственного судьи, определять меру пресечения и назначать обыск, а милиции позволяют в зоне аТО стрелять без предупреждения. Не может во время проведения антитеррористической операции оставаться правило применения оружия «стой, кто идет» и предупредительный выстрел вверх. К тому времени его расстреляют и ничего от него не останется. Конституционным большинством депутаты ратифицируют соглашение о приезде в Украину малайзийских экспертов для расследования авиакатастрофы Боинга 777. Дали зеленый свет и кредиту в чуть больше миллиарда гривен, который Япония предоставит на поддержку бюджета и реализацию реформ. Вера Сверлык, Оксана Прышка, Александр Котельников, Олег Павлюченко, БТБ. Народные депутаты не хотят менять избирательное законодательство. Скорее всего, внеочередные парламентские выборы пройдут по старым правилам и, соответственно, значительной перезагрузки власти не предвидится, убеждены общественные активисты. Если события будут развиваться именно так, активисты настоятельно требуют от нардепов пойти навстречу общественности и выполнить четыре требования. Кандидаты должны открыть спонсоров предвыборных кампаний и предоставить правдивые декларации о доходах. Партии и блоки, в свою очередь, должны огласить полные списки кандидатов до их регистрации. А также опубликовать их полные биографии на сайте ЦИК. Активисты обещают донести эту информацию до электората. Кроме прочего, мы собираемся также создать черный список, в который войдут, безусловно, все те депутаты нынешние, которые голосовали за диктаторские законы и также были уличены в коррупции, что было подтверждено известными расследованиями журналистов и известными медиа. Эту информацию также будем массово распространять. Кто сейчас покупает доллары дороже 13 гривен, пожалеют. Об этом с трибуны парламента заявила председатель Национального банка Валерия Гонтарева. Она подчеркнула, что экономических предпосылок для девальвации нет и в то же время отметила, что регулятор намерен придерживаться гибкого валютного курса. Позицию руководителя НБУ поддержали и эксперты. У Национального банка достаточно инструментов для стабилизации ситуации, заявила Валерия Гонтарева с трибуны парламента. Сейчас регулятор применяет рыночные методы, но если понадобится, готов использовать и более жесткие, административные. Поэтому хочу предупредить всех, кто прибегает к паническим настроениям, что все, кто скупает валюту по завышенному курсу на теневом рынке, скоро будут об этом сожалеть, потому что НБУ стабилизирует систему уже в ближайшее время. Глава НБУ еще раз подчеркнула, экономических предпосылок для обесценивания гривни нет. По итогам августа прогнозируется положительная сальда платежного баланса, учитывая факт ожидаемых поступлений от мирового банка в размере 500 миллионов долларов и второго транша МВФ на миллиард четыреста пятьдесят миллионов, а это значит, что в страну придет много валюты и гривня укрепится. Всем понятно, что никаких экономических факторов для курса 13 или 13.50 не существует. Это только панические настроения. Все понимают, что курс очень отошел от своего сбалансированного уровня. Даже если брать во внимание военные действия, сбалансированный курс на сегодня остался на уровне 11.50-11.90 гривен за доллар. С председателем Национального банка согласны и экономисты. Говорят, экономических предпосылок, девальвации действительно нет. Политическая нервозность, напряжение на Юго-Востоке – два главных фактора, влияющих на настроение рынка. Подливают масло в огонь и опасения по поводу возможного вторжения России на территорию Украины. Свое слово, как обычно, сказали и спекулянты. Никаких экономических оснований для того, чтобы сегодня курс уходил за 13, нету. Есть только какие-то психологические ожидания, которые базируются на спекулятивном интересе или спекулятивных Каких-то ожиданиях ни больше, ни меньше. Все-таки где-то между 10 и 11. Вот, не 8, конечно, вот, но где-то 10-11 это тот, тот реальный курс, который в принципе сегодня мог бы удовлетворить и экспортеров с одной стороны, и импортеров. Вот, и то, во что вложился рынок. Гривня уже достигала отметки 13. Это было в апреле. Тогда даже без вмешательства Нацбанка курс вернулся к 11-11.50. Похожего сценария эксперты ожидают и в этот раз. Экономических причин сейчас нет для э, девальвации гривен. Вот, потому что у нас платежный баланс в хорошем состоянии находится, гораздо лучше, чем он был там в прошлом году. Уже даже позитивный, есть э, позитивный баланс по торговле товарами. То есть у нас экспорт превышает импорт. А вот, это означает, что у нас должен быть приток э, валюты больше, чем, чем отток. Сегодня котировки по гривне доллар закрылись на отметке 13,60, однако эксперты утверждают, есть все основания для того, чтобы в ближайшие дни они пошли вниз. Роман Ковтун, Виктор Сенкевич, Александр Котельников, Олег Павлюченко, БТБ. Беларусь и Казахстан отказались поддержать запрет России на импорт продовольствия из ЕС. По словам белорусского лидера Александра Лукашенко, запрет России не касается его страны. Минск будет покупать любые необходимые продукты. Вместе с тем Минск поддержит Москву в вопросе транзита европейских товаров на территорию России. Запрещенные Кремлем продукты пропускать не будут. Придерживается такой же позиции Казахстан. В то же время бывший вице-министр сельского хозяйства Республики Казахстан Марат Талибаев в эксклюзивном интервью для нашего канала назвал ответ Санкции России-Западу бессмысленными. Из-за того, что они не были согласованы с партнерами по таможенному союзу, запрещенные федерации продукты все равно будут просачиваться в страну нелегальным способом. Если в саму Россию завозить товары нельзя, то предприимчивые бизнесмены сейчас немедленно начнут переписывать документы и отправлять их формально якобы в Казахстан или в Белоруссию. Там а, товар будет а, растомаживаться, а, будет считаться, что он поступил именно в эти две страны, Белоруссию и Казахстан. После этого отличить этот товар от привезенного только что из-за границы или произведенного прямо здесь, в Казахстане, а, невозможно в отношении немаркированного товара, так скажем или однородного однотипного товара. Каковыми являются такие товары, как э, значит, мясо, овощи, э, ну, все, все, виды мяса, э, не, не, консервированные, не, не, упакованные. Говядина, свинина, э, мясо кур, и, а также овощи и фрукты. Вот эти все товары, как только будут растаможены в Казахстане, как я писал в своем посту, могут даже не перегружаться с этих фур, а просто переделаться документы и тут же направляться в Россию. Это так называемый реэкспорт. И в таком случае значит, Россия через некоторое время поймет, что ее санкции без поддержки союзников без закрытия внешних границ ими тоже не имеет никакого смысла. Это все равно, что удержать воду в сити. Слишком много дыр. Все просочится. Россия не может отремонтировать крупнейшую нефтеплатформу «Орлан» из-за санкций ЕС. Об этом сообщил газете «Ру» источник знакомой ситуации. Работа морской платформы была приостановлена 16 июля, однако пока неполадки ликвидировать не удается. В результате компания теряет порядка 500-600 тысяч долларов ежедневно. Причина в том, что из-за объявленных санкций предприятие, которое руководит работами на платформе, не может договориться с National Oil Warco, корпорацией, поставляющей оборудование. Кроме того, ремонт тормозят технические требования Ростехнадзора. Участника вечера скорби по жертвам войны в Украине задержали возле ее посольства в Москве. Всего в акции памяти жертв войны приняли участие не менее 150 человек. Они собрались на Пушкинской площади и проследовали к украинскому посольству, чтобы возложить цветы и зажечь свечи. Полиция же подогнала автобусы к месту проведения акции, через мегафон требовала прекратить панихиду. На данный момент известно о 20 задержанных. В основном это те, кто пришел к посольству с украинскими флажками, желто ленточками и воздушными шариками. Задержаны также их оппоненты с георгиевскими ленточками. Организаторы утверждают, что подавали заявку в мэрию, однако им отказали. Участники митинга выступают за немедленное прекращение боевых действий на юго-востоке Украины. Отметим, что ранее московские власти несколько раз давали добро на массовые акции в поддержку террористических организаций ДНР и ЛНР. Да, прав был классик, умом Россию не понять, и главная ее беда ⁇ это все-таки дураки. Спасибо, что вы с нами, до встречи в 23.00.